Сегодня я хочу продолжить тему, которую мы начинали. Первую часть мы назвали это... Как мы назвали? Духовный Египет. Вторую часть мы назвали это Духовный Вавилон. Я не знаю, насколько эти темы могут или могли быть благословения для нас, потому что сами эти темы суть не в том, что просто провозгласить эти слова или стать мудрыми на основании Писания. Нет, умными на основании Писания. Нет. Цель была, чтобы взять оттуда некоторые уроки, некое понимание и некоторые уроки нашей жизни и служения, чтобы мы могли иметь иной взгляд на мир, в котором мы живем. Мир, в котором мы живем, это прежде всего мир духов. И даже та часть мира, которую мы называем, и в которой мы также отчасти живем, та часть мира, которую называем естественный мир, на самом деле, и это естественное, материальная часть мира также находится внутри духовного мира. Поэтому мир, на самом деле, это мир духов. И именно духи управляют Вселенной. И Бог – это дух. Именно из духа от Бога вышел материальный мир и нематериальный мир. И Бог управляет всеми. Так что источник всего это прежде всего дух-духов. И не только один дух Бог делает все. Он сделал все от начала. Но потом что-то происходило и происходит, и много чего еще будет происходить. И не только один Бог стоит за этим. Поэтому другие духи тоже что-то могут делать. Люди – это тоже духи. Будучи духами, мы тоже что-то делаем или можем делать как духи. И это будет влиять на материю. Поэтому материя становится объектом, куда направлены духовные силы. Поэтому мы изучаем духовный Египет, духовный Вавилон, и сегодня мы чуть-чуть рассмотрим, как обещал вам, исполню обещание. Мы посмотрим духовным взглядом на Содом, духовный Содом, или духовный суд Содома, чтобы мы имели представление, что происходит на этой земле. Чтобы мы имели представление, как духи влияют на судьбы наций, людей, континентов. И как Бог помогает, и какие уроки мы можем оттуда извлечь. Поэтому, если мы откроем, например, Евангелие от Луки, 17 главу, мы читаем, как Господь Иисус говорит. Так же, как было в дни Лота, ели, пили, покупали, продавали, садили, строили. Но в день, в который Лот вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и серный, и истребил всех. Так будет и в тот день, когда Сын Человеческий явится. В тот день, кто будет на кровле, а вещи его в доме, тот не сходи взять их. А кто будет на поле, также не обращайся назад. Вспоминайте жену Лотовой. Господь Иисус до этого говорит, как было в дни Ноя. Он использует почти что такие же оборот слов. Ели, пили, покупали, продавали и не заметили, как Ной
со своей семьей вошел в ковчег и спасся от общего истребления. Это не истребление одного человека или двух бандитов города. Это истребление общества, конкретная масштабная территория. И дальше он говорит, так же, как и было в дни Лота, почти что он использует такие же оборот слов. Ели, пили, покупали, продавали. И люди, которые жили в Содоме, не заметили, как Лот вышел, не приняли это ближе к сердцу, не вникли в это. И внезапно пролился на них огненный дождь, который истребил не некоторых, а всех. И Господь говорит, так же и будет в день прихода или явления Сына Божьего. Мы знаем, что мы живем последние дни. Не мы с тобою, а Вселенная. По часам Бога часы приближаются к концу. То есть Господь скоро закроет все, и Он придет. И Он говорит, эти дни, это поколение последнее, будет покупать, продавать, строить, ломать, и не заметят. То есть то, что Иисус говорит касательно Иова, касательно Ноя и касательно Лота, это как подсказка нам. Сегодня, конечно, живет другое поколение. Это не те же люди, которые были тогда. Условия жизни разные. Территория. Мы живем в России, в Ростове, а не в Содоме или в Египте. То есть территориально все как бы по-другому. Но Господь одну мысль тянет оттуда. Ноя, Лота и в наше время, доколе Он грядет. Это значит, что Господь дает нам как бы смотреть на эти картины, чтобы мы оттуда извлекли определенные уроки. Поэтому, изучая духовный Содом, мы не заинтересованы изучать людей, которые жили тогда, более детально. Или где это находится, или находилось по географии. Нет. Апостол Павел говорил, и Господь Иисус говорит о том, чтобы мы рассматривали все эти события, и оттуда мы могли брать уроки. Потому что эти события для нас как пример. Вы помните, да? Как Содом может быть для нас пример? Очень часто верующие или в проповедях мы слышим, как люди могут читать местописание, цитировать местописание касательно Содома и указывать на какие-то страны, говоря, что там Содом. Сегодня я чуть-чуть погружу вас в переживание духовного Содома, чтобы мы увидели, что это такое на самом деле. Итак, давайте откроем Откровение. Мы прочтем 11 главу, 7 стих. Когда окончат они свидетельство свое, зверь, входящий из бездны, сразится с ними и победит их, и убьет их, и трупы их оставит на улице великого города, который духовно называется Содом и Египет, где и Господь наш распят. До этого в Откровении пророк говорит, он видит и он говорит о том, что будет два свидетеля, два пророка, два маслины, которые творили чудеса великие, и люди не возлюбили их. А потом, мы читаем, вышел зверь из бездны, который сразился с этими двумя против этих двух пророков. И зверь убил этих пророков, они были пророки Божьи.
и трупы их были оставлены на улице. Какая улица в каком городе? Там написано, улицы, трупы этих двух пророков были оставлены на улице великого города. Вы помните, в прошлый раз у нас было такое же выражение «великий город». Правда, да? И там великий город, потом было олицетворено, или был олицетворен в образе женщины, который в конце концов назван Вавилон. И мы так и видели, что страна или царство намного шире географически, нежели город. Потому что города находятся внутри царства или страны. Что больше, Россия или Ростов? Конечно, Россия. Поэтому, а тут написано «великий город». Вы видите, это такие же выражения повторяются здесь. Теперь этот великий город назван Содом и Египет. Вы помните об Египте? Угу. То есть Египет и Содом, они как бы дополняют друг друга. Египет и Содом. Трупы этих великих пророков будут оставлены на улице. Итак, мы сегодня не изучаем книгу Откровения. Поэтому об этих пророков и об их трупах, да, и о деталях не будем говорить. Мы это оставим на потом, Бог даст милость. И там написано, что эти трупы оставлены были на улице великого города, который этот город. Это означает, что этот великий город сначала является физической территорией, да, физической местностью. И там написано, эта местность духовно называют. Кто так называют? Кто так называет это место? Эта местность, эта территория духовно называют Содом и Египет. Вау! Мы, конечно, бы подумали о том Египте, откуда народ Божий первый вышел, или о том Содоме, который будем читать сегодня. Но там идет тире, где и Господь наш распят. Как вы знаете, где Господь, о каком Господе идет речь? Единственный наш Господь. Господь наш. Это пророк говорит, где Господь наш распят. То есть речь идет о Господе Иисусе. Где Господь Иисус был распят? В Иерусалиме. Что это за страна? Угу. Итак, в Иерусалиме, в Израиле. Бог говорит, город, где Господь наш распят, оказывается, духовно называется Содом и Египет. Стало быть, что города или страны чаще всего имеют как минимум два названия. То название, которое мы можем знать по-человечески и назвать, а то название или имя, которое дают этой территории в духе. Поэтому написано, мы-то знаем, что физически место, где Господь был распят, называется Израиль. А если город, то Иерусалим. А здесь написано, духовно называется. Видите? Если написано было бы без слова духовно, то мы не согласились, что это там Господь был распят. Он никогда не был распят в Египет. Но там написано духовно. Это значит, что у каждого города, у каждой страны может быть два лица. Два имени, два лица. С физической точки зрения, на самом деле Господь был распят в Израиле, в Иерусалиме. А с духовной точки зрения Бог говорит, а это место, хотя это является физически, это Иерусалим, но в духе это место называется Содом. Территория Египта не двинулась географически, чтобы прийти сюда. Но имя или название определенной территории вдали от них взят и принесли сюда. То есть, если
если название или имя одной территории принесли и принесли на другой территории. То есть, что здесь имеется в виду? То есть, в духе что-то их делает похожим. Конечно. То есть, в духе, потом написано духовно. Значит, с духовной точки зрения, что-то делает эти две территории похожи. Что же делает их похожи? Чтобы видеть эту похожесть, нам надо вернуться, чтобы посмотреть конкретно физически Содом. Что это было? И почему название или имя Содом взяты и принесли теперь на то место, где и Господь наш был распят. Мы-то знаем, что это место, там жили, живут и будут жить евреи. Это первый народ Божий, который Бог очень любил, открывался и открывается до сегодняшнего дня. Эта земля называется Святая Земля. Почему-то получается, что теперь эта земля, хотя и святая, и там живет первый святой народ Божий, но здесь называют Содом. Это местописание, когда я читал об этом, я задумался. Потому что, понимаете, страны, как люди, как человек, есть внешний суд, а есть духовный суд. Внешний суд – это территория, о которой говорится, где Господь наш был распят. Это то, что мы знаем. И туда иногда можно ехать, посмотреть, где все это происходило, где Иисус мыл ноги, где Он сокрушался перед крестом. Вот. И там есть даже эта часть стены храма, и можно еще прийти туда, помолиться там. И чаще всего некоторые люди возвращаются туда, говорят, мы получили благословение, мы побыли на святой земле. Но здесь Господь называет эту святую землю Содом. И Египет еще добавили, не только Содом, но и Египет. Господи, как святая земля стала Содомом? Сегодня, когда и политическим образом, и по религиозному разговариваем в Израиле, никто не посмеет назвать это Содомом. И никто не приедет туда и скажет, я думаю, там все Содом, все. Нет, все приезжают туда, благочинно, уезжают оттуда благочинно. Некоторые даже видят там откровение. Но как Бог говорит, что это Содом? Эта книга Откровения, это пророческая книга. Я всегда довожу до вас, что в пророческих высказываниях чаще всего, не всегда, но чаще всего для человека теряется как бы чувство времени. И мы не можем точно понять, когда же эта земля называется Содом, до распятия, во время распятия или после распятия. Мы точно не знаем. Но там написано, в какой-то интервале времени эта земля с духовной точки зрения назван Содом. Если уточняется, где и Господь наш был распят, то это был уже конкретный адрес. Да? Чтобы мы поняли, о чем идет речь. И что такое тогда Содом? Мы теперь понимаем, что Содом в Ветхом Завете это была физическая территория. Но имя или название этой физической территории Содом и Гоморры получило такие молвы именно в духе,
что духовные существа стали использовать это название по-другому. И они начинают даже называть Иерусалим Содомом. То есть, что-то делает их похожими. Что это может быть? Давайте раскроем тайны Содома. Откройте, пожалуйста, книгу Бытия. Мы посмотрим 13 главу. И мы начнем с 8 стиха. Когда Авраам, наш отец по вере, со своим племянником Лота, с их женами и детьми двигались рабами, там написано, Авраам сказал Лоту, племяннику, да не будет между мною и тобою, и между пастухами моими и твоими раздора, ибо мы родственники. Не вся ли земля перед тобою? Отделись от меня. Если ты налево, то я направо, а если ты направо, то налево. Лот возвел очи свои и увидел всю окрестность Иорданскую, что она прежде, нежели истребил Господь Содом и Гоморры, вся до сих гора орошалась водой, как сад Господень, как земля египетская. И избрали себе Лот всю окрестную Иорданскую, и двинулся Лот к востоку. И отделились они друг от друга, то есть Лота и Авраам. Лот стал жить в городах окрестностей и раскинули шатры до Содома. Жители же содомские были злы и весьма грешны перед Богом. Смотрите. Дядя с племянником развиваются, они были бизнесменами, занимаются своим делом. Вот. И они начали развиваться, и раздоры начались. Ну, Авраам посмотрел, он мудрый, сказал, так, мы поссоримся. Как мы не были святыми, мы поссоримся. Поэтому давай отделимся. Иногда некоторые разделения необходимы. Чтобы избегать ссоры, избегать проблемы, лучше держаться друг от друга особо. И Авраам предложил это, и то согласился. Написано, что Лот посмотрел и увидел одну землю, окрестность ее, написано там, это было как сад Господень. То есть эта земля выглядела очень вожделенная. Эта земля была плодоносная. Земля была очень красивая. То есть все там росло. Буквально физически смотришь, ты видишь именно процветание. Он, будучи бизнесменом, знал, если земля многолюдная, если там все растет, хороший климат, конечно же, там я буду еще богаче. И он выбрал это. Там написано, эта земля по виду была как сад Господень. То есть вожделенная, красивая. Орошаемая были водой. Но на этой земле, которые имели такой великолепный вид, жил народ, и народ был весьма грешный перед Богом. Там написано две вещи, что жители были злы и весьма грешны. Они были очень злыми, и они были очень грешны перед Богом. Между прочим, земля, где они жили, когда ты смотришь, это земля вожделенная. Здесь маленький урок. Есть два лица. Территории. Некоторые территории мы смотрим, мы видим там процветание. Люди красиво одеты, дорогие дома,
все растет, все есть изобилие, роскошь. Это то, что мы видим. Это то, что бросается в глаза. Это как фасад. Но когда начинаешь приходить туда и общаться с этими людьми, иметь дело с этими людьми, которые находятся в этой роскоши, ты расстраиваешься, потому что люди весьма грешны. Это означает, что состояние территории, где люди живут, не определяет внутренность этих людей. Иногда бывает, что город или деревня очень такой и грязный, и нищета, а люди там в сердце своем, они богобоязненные, они любят людей, они служат им. А наоборот, процветание, деньги, все блестит, а люди там грешны очень перед Богом. Поэтому для нас это маленький урок. Мы не всегда должны смотреть на блеск того, что бросается в глаза. Потому что Бог смотрит не на этот блеск. Он смотрит на сердце человека или людей, которые там живут. Но иногда бывает, увы, даже верующие. Когда мы выбираем куда-то идти, или выбираем где-то жить, чаще всего люди выбирают там, где люди живут богато, красиво. И таким образом мы говорим, но мы же тоже дети Божьи, мы должны жить в красивые места. Это отчасти оправдывает себя. Но по сути, красота и внешняя прелесть не всегда выражает истинное состояние души и сердца народа. Да поможет нам Бог, чтобы мы могли иметь развлечения. Когда мы приходим в 14 главу, нет, не 14. Мы приходим в 17 главу, мы читаем о том, что ангелы пришли, посетили Аврааму, 18 главу. И потом продолжение идет 19. И пришли те два ангела в Содом. Ну, я не буду говорить более подробно, вы помните, как ангелы посетили Аврааму, ободрили его о том, что скоро сын родится, а потом утаили от Авраама, да, что бедствие приближается в некое место. И тогда Господь поговорил с ним, и там было ходатайство Авраама, который часто люди проповедуют, что если найдешь там 50 человек, неужели ты погубишь и грешный, и то? Бог сказал нет. И там была некая дискуссия, потом Господь ушел, и написано 19 главу теперь. И пришли те два ангела в Содом вечером, когда Лот сидел у ворот. Лот увидел их, встал, чтобы встретить их, и поклонился до земли, и сказал: государи мои, зайдите в дом раба вашего и поночуйте, и умойте ноги ваши, и встаньте утром, и пойдете в путь свой. Но они сказали: нет, мы будем ночевать на улице. Он сильно упрашивал их, и они пошли к нему, пришли в дом его. И он сделал им угощение, испек пресные хлеба, и они ели. Еще не легли спать, как городские жители, содомляне, от молодого до старого. Там написано до старшего, до старого. Весь народ со всех концов города
окружили дом. Взывали Лота и говорили: где люди, которые пришли к тебе ночью? Выведи их к нам, и мы познаем их. Лот вышел к ним и запер за собой дверь. Сказали: братья мои, не делайте им зла. Вот у меня есть 2 дочери, которые не познали мужа. Лучше я выведу их к вам. Делайте с ними, что хотите. Только людям всем ничего худого не делайте, так как они пришли под кров дома моего. Но они сказали: пойди сюда. И сказали: ты пришелец, ты понаехали, и еще судишь. Теперь мы хуже сделаем с тобою, нежели с ними. И вы знаете, что они приступили, эти 2 мужа взяли Лота, спрятали в дом, простер руки и поразили их слепотой от малого до большого. И эти мужи начали торопить Лота, говоря: что у тебя есть, кого есть у тебя, сыновья, дочери, возьми всех и выведи их с сего места, ибо мы истребим все места, потому что велик вопль на жителей этого города к Богу, и Господь послал нас истребить его. Каждый раз, когда происходит масштабное бедствие, за этим отвечают определенные ангелы. Бог сам не спускается, чтобы это делать. И Лот говорил с своими зятями. Но они думали, что он шутит. Он поговорил со своей женой и с дочерями, и ангелы начали торопить их. Когда зашла заря, ангелы начали торопить Лота, говоря: встань, возьми жену твою и 2 дочерей, которые у тебя, чтобы не погибнуть тебе за беззаконие города. И вы знаете, они поторопили их, и они бежали. Дальше мы читаем 17 стих. Когда они поторопили их, когда они уходили, сказали: спасайся на эту гору, чтобы тебе не погибнуть. Но люди сказали: нет, владыка, если я приобрел благоволение перед очами твоими, и милость твоя велика ко мне, то сделай вот так: спаси жизнь мою, только я на гору не пойду, дай мне зайти в маленький городок, который тут рядом. Они сказали: ну хорошо, пусть будет, как ты хочешь, только беги, потому что мы уже должны истребить город. И дальше мы читаем, что когда солнце взошло над землей, и Лот пришел в Сигор, пролил Господь на Содом и Гоморру дождь, серу и огонь от Господа упал с неба. Когда жена Лота оглянулась назад, она стала соляным столбом. И рано поутру Авраам встал, смотрит в то направление, потому что он знал, что там произошло. Посмотрели к Содому и Гоморре и на все пространство окрестностей и увидел, как дым поднимается, как с печи. Итак, мы читаем дальше, что когда Лот вышел и стал жить в Сигора, а потом он вышел из Сигора и стал жить в горе, и с ними 2 дочери, потому что жена не стала. И они жили в пещере, и старшая сестра сказала младшей: в этом месте нас нету никого, кто бы зашел к нам, а отец наш старый. Давай сделаем вот что. Итак, напоим отца нашего вином и переспим с ним, и восставим от отца нашего племя,
Когда будет читать дальше, написано, что сначала вошла старшая сестра к отцу, когда сделали его пьяным. И она забеременела, и она родила ребенка, и назвали этого дитя Маяв, который в будущем станет отцом Маявитянин, который станет лютым врагом и проблемой для Израиля. Потом младшая тоже вошла к отцу, когда он был пьяный, напоили его. Она зачала и родила Бен Ами, который в будущем станет отец Аменитянин, который будет вызывать проблемы у Израиля. Хорошо. Некоторый урок мы видим здесь. Что это за земля была, которая называется Содом и Гоморра? Там написано, что жители той местности были зли и весьма грешны. И потом, когда мы читаем Бытие, мы видим некоторые детали их согрешения. Итак, люди были зли. То есть первая характеристика, что это была общая греховная черта той местности. Когда Господь говорит о временах Ноэ, Он говорит о временах Лота, и Он говорит о временах, когда Он вернется, всегда говорится о территориальном сокрушении. То есть это как кара Божья, которая приходит не на одного, двух, трех семей. Нет, это приходит на определенный масштаб территориальный. Итак, Лот жил в Содоме. Он там жил. У него там была жена, дети. И дети также дружили с некоторыми мальчиками, потому что там написано, взяты были. Это означает, что когда он вышел, он сказал, братья мои, не делайте плохо моим гостям. То есть он даже называет их братья мои, не потому что они братья по вере, нет. Но он уже отождествил себя с ними. Они принимали его как за свое. Но когда он начал наезжать на них, чтобы учить, он сказал, ты что, ты пришелец, и ты учишь, ты хочешь судить? И тогда мы и на тебя тоже нападем. То есть он жил там, он научился жить там. Почему? Потому что бизнес, потому что комфортный город. Но то, что там кипели грехи, он на это закрывал глаза. Если это был бы Авраам, он бы ушел оттуда. Первый урок. Верующие, и сегодня тоже, есть три мотива в основном, которые могут заставить нас выбирать место жительства. Это экономическая выгода. Некоторые верующие оставили одно место и пришли в другое место, потому что там экономически будет богатый. А уже что там творится? Пополам, я все равно верующий, буду хранить свою веру. Проходят годы, они уже не таковы. Вторая причина – это женитьба или замужество. Поэтому Иисус сказали, ели, пили, жениться, ходили замуж. То есть, влюбился или влюбились, надо жениться. И не важно, что эта жена живет в испорченной стране или города. Человек едет туда, потому что жениться надо. Или входить замуж надо. Закрываем глаза на все, что творится в этой местности. И мы думаем, что мы сможем устоять в вере. Да, мы сможем. Но по определенным причинам. Чаще всего эта вера сокрушается. Есть только одна причина, которую Библия оправдывает. Или две. Ну, истинная причина будем говорить, но которая как бы форс-мажор, но оправдан. Это гонение. Иисус сказал, если будут гонять вас с этого места за имя мое, можете бежать в другие места. Это оправдано. Но другие причины, чаще всего это экономические причины, чаще всего это женитьба или вхождение замуж.
Да? Бизнес у меня. А сказали, что если это бизнес, я буду заниматься там, обязательно я буду процветать. А мне все равно, там люди убивают друг друга, хулят Бога. Мне бизнес, а там я буду стараться оставаться с Богом. Это оставаться с Богом не получится. Экономическая причина, семейная причина, а иногда бывает, что причина близка. Кто не хочет жить в хорошие, богатые места? Где все блестит. Порой спрашивают, где ты живешь? Да, некоторые молчат, чтобы не сказать, где они живут. А человек, который живет в приличные места, в Токио или где-то еще, сразу скажет, я из Токио. Ты крутой. То есть, вот это как крутизна, где человек живет. Особенно в наше поколение и поколение, которое растет за нами. Все стремятся жить в красивые места. А то, что в эти красивые места там по ночам хулят Бога, это же они, а я сохраню веру. Слава Богу. Конечно, у нас есть хороший прототип, как Лот. Но на самом деле, когда будете читать послание апостола Петра, Петр говорил, а Лот говорит, праведник тот. Он мучился в сердце своем, в душе своей, слыша и видя беззаконие, которое творилось там. Если был бы Авраам, он ушел оттуда. Но он, скорее всего, это муж Божий, мы не судим его, но мы изучаем Писание. Скорее всего, ради бизнеса он оставался там. Ради красоты, прелесть, где он живет. Никому не хочется жить в джунгле. Мы хотим жить в красивые места. Там было как сад Господень. То есть ради красоты он оставался там. И ради бизнеса он оставался там. Между прочим, оставаясь там, он не имел проблемы. Когда будет читать дальше, написано, когда Господь начал истреблять Содом, он вспомнил об Аврааме. Нет, давайте я прочту это местописание. Когда Господь начал истреблять Содом, он, это 29 стих, 19 глава. И было, когда Бог истреблял города, окрестности все, вспомнил Бог об Аврааме и выселил Лота из среди истребления. О ком Господь вспомнил? Лот оставался чист внутри. В сердце своем. Но его семья уже была нечистая. Есть, когда из нас выходит грех. А есть, когда грехи окружающие пачкают нас. Поэтому в прошлый раз мы говорили, как спасаться от духа Вавилона. Народ мой, выйдите оттуда и не прикасайтесь к нечистому. Бог говорит, выйдите. Если это был Авраам, он давно вышел оттуда. Но Лот говорит, я буду терпеть. Поэтому Петр говорит, праведник тут. Да, Лот был праведник. Но вы знаете, что если праведник не будет отдаляться от каких-то мест, он умрет с этими людьми. Поэтому написано, когда Бог начал истреблять, он вспомнил о ком? Об Аврааме. Почему не написано, что он вспомнил о праведнике Лота? Там написано, он вспомнил об Аврааме, поэтому вывел Лота оттуда. То есть Лот был запачкан. Хотя внутри он старался хранить святость, ходить чисто перед Богом. Поэтому Петр хвалит его. Но когда, это Петр говорит, но когда мы смотрим на логику Бога, это другая. Он говорит, когда Бог начал истреблять, то он вспомнил. Вы не читали это местописание. Он вспомнил об Аврааме, а не о Лоте. Почему? Потому что если не ходатайство Авраама, то Лот погиб вместе с нечистыми. Ходатайство Авраама. Я не читал об этом, но это вы знаете. Когда Господь, третий ангел начал говорить,
когда Авраам начал говорить, вы заметите, что Авраам не сказал, у меня там есть племянник, пожалуйста, сохрани его. Нет. Почему он так прямо не сказал? Это опытный человек в духе, он умеет общаться с Богом. Он смотрит взглядом Бога, он понял, что если все там испорчены, скорее всего, это тоже. Но я начну издалека. А если там будет 50 человек, а если там будет 40, а если там будет... Когда закончится на 10, написано, как Господь сказал, не погублю. И тут же Господь убрался, ушел, чтобы не дать ему возможность спустить на минимум, потому что Бог сказал, нет, и ушел. 10 там тоже не было. Поэтому город был истреблен. Это значит, все должны были истреблены. В том числе и одного, который там был. Потому что снаружи он был запачкан. Я это докажу скоро. Поэтому мы бываем грязные. Да, самый такой уровень грязи, как грехи в Боге, это то, что исходит от нас. Но мы люди, мы еще не совершенны. Кто-то здесь падает, кто-то в другом падает. У каждого есть свои слабые места, где и мы боремся, и каемся, и стремимся, и мы усовершенствуемся. Аминь? Если мы были бы совершенны, тогда усовершенствование святых не имели бы сенс. То есть мы усовершенствуем. Но есть другое запачкание, которое приходит снаружи. Поэтому написано, да, мы должны знать, где мы живем и с кем мы соприкасаемся. Поэтому апостол Павел говорит, что худые сообщества. Вот. Он выходит и говорит, братья мои, то есть он уже вошел в эту среду. Да, в сердце он стенал. Почему они так делают? Я не буду так. Да, в сердце он старался сохранять свои святости. Но, войдя в контакт с ними, он даже как бы по культуре той местности, он называет их братьями. Поэтому он уже не такой чистый и снутри, и снаружи, как он должен был быть. И он оставался там. Иногда бывает такое размышление. Но Бог-то видел, что Лот тоже праведник. Потому что Петр назовет Лота праведник. Да, он так и есть. Но почему ночью не пришел и сказал так? Ты 3 года живешь здесь. Я чувствую, что это добро не закончится. Выходи, иди в другом месте. Почему Бог так не сделал? Потому что не всегда так Господь делает. Если только человек начнет спрашивать у Бога много-много раз об этом и иметь, поступает как бы в сердце своем искренне, чтобы точно услышать, как же Бог думает. Потому что не всегда, когда человек спрашивает у Бога, действительно желает слышать Бога. Поэтому я уверен, что Лота не спрашивал Бога. Ну, живу же, не убили, приняли. Процветаю, страна красивая. Нет, я здесь буду жить. Буду стараться сохранять правильность. Так что, первое, что было там, это народ все был зли. И мы видим, что Бог называет, что народ все был зли. Это они всегда нападали на пришельцев. Ну, пришельцы, это слово в нашей науке, да, это неправильное слово. Но в Библии, вы понимаете, кто такой пришелец? Иностранцы или приезжие. Да. Вот. Поэтому они всегда нападали. Вот. В этом отличался Лот от них. Что когда Лот увидел людей, и видно, что они издалека и в далекий путь идут, что он сделал? Он вышел, даже поклонился им. Он не знал, что это ангелы. Это позже, когда они начнут творить там чудеса, а он поймет, это люди непростые. Но видите, как он защищает их. Он не знал вначале, что они были ангелы. Это позже, он сообразил. Видите, он воспринял их просто как людей, которые издалека по пути куда-то идут. Он сказал, ой, заходите. Он предложил им мыть ноги, покушать, поспать, а потом идти завтра дальше. Он проявил почтение к приезжим. В этом те отличались. Первый грех, который
квалифицирует народ как Содом, это злость по отношению к... Вам страшно об этом сказать? Приезжие. И вы заметите, там написано от малого до старого. То есть там были даже старые ребята, вышли. Там это они нас, пойдемте, то есть вышли. Там написано, когда слышали, некоторые говорят, от малого до старшего. Нет, написано от малого до старого. Вышли, чтобы идти, показать им. То есть первое, что делает, да, народ Содома, это отношения, злые отношения к приезжим. Это означает, что это была милость Божья, что Лот жил там долго. И поэтому, как только он начал что-то говорить, вы заметите, сразу наехал на него. Ты приезжий, и ты хочешь судить? Видите? Мы сделали с тобой тогда хуже, чем с твоими, которые ты приютил. То есть они всегда зубы имели на него, но он не давал повод. Может быть, угощал их. Он был, видно, что он что-то там делал. Он бизнесмен, порой дает нам бесплатно. Ладно, оставим в покое. Но на самом деле они были злы. Вот это первая черта. Дух Содома – это когда целое общество дышит злости по отношению к приезжим. Это есть дух Содома. Конечно, это не означает, что приезжие всегда правы. Надо было такие приезжие, лучше от них избавиться. Они и начнут разрушать истории, и переписывать истории, и то под ногами, как будто они завоевали эту землю. Вот. Конечно, с ними, конечно, по закону надо справиться. Но вы понимаете, мы можем наказывать, в то же время не иметь злость в сердце. Правда? Конечно. То есть мы не говорим, что теперь иностранцы понаехали, надо всем все разрешать всем. Вы что? Нет, конечно. Иногда в тюрьме они должны сидеть. Они должны уважать культуру, куда они приехали. Понимаете, да? Но, между прочим, не должно быть злость. Вы меня слышите? То есть бывает и наказание, но не должно быть именно злость, которая является духовной злость по отношению. Вот это то, что было в Содоме. Хорошо, там написано еще, они были весьма грешны перед Богом. Вы заметите, что о злости их написано отдельно. О грехах их тоже написано отдельно. А что это за грехи? Там написано, выведите этих людей, что мы познали их. Содом. Они вообще знали, что это люди, которые пришли туда, они не женщины, а мужчины. Знали. Потому что они видели их. И смотрите, там написано, весь город и окрестности от малого до старого пришли познать эти иностранцы. Это значит, что это грехи, которые были общие у них. Поэтому, когда дети занимались этим, мужчина на мужчине, женщина на женщине, родители смотрели и поширали. Когда родители занимались этим, дети посмотрели и учились. То есть, самое главное здесь, это то, что это вошло в их воспитание. Как только именно гомосексуализм, блуд, адюльтер входит как элемент воспитания и культуры, это Содом. Это Содом. Разрешается. Ну что тут такого? Мы демократическая страна. А по демократии это нормально. Ну что такого, что у ребенка есть два отца или два мамы? Что тут такого? Как только слово «что тут такого» звучит, разрешается все. Это Содом. Это вторая черта, характеристик, который делает общество Содомом. Слушайте,
дух Содома и Гоморры – это не индивидуальный дух. Это не дух, который работает или входит в конкретного личного человека. Нет. Это один из мироправителей. Это дух, который контролирует целую страну, целое царство или целые города. И как узнаем, что это которые целые города? Это что большинство людей, находясь в этом городе, проходит время, эти грехи становятся общие. Становится общее воспитание, общее принятие. Это становится позже, становится даже общей культурой. То есть становится нормально. Мы так живем, родители это делают, и мы тоже. То есть узаконивается именно эти грехи. Может быть, не на бумаге, но в воспитании, в отношении, в сердце. Именно это дух Содом. Поэтому написано, они были злы и весьма грешны перед Богом. И ангелы сказали, мы должны истребить этот город, потому что вопли о людях в этом городе дошло до Господа. Подождите. А что это за вопли? И кто это вопиял? Мы истребим, 13 стих, все места, потому что велик вопль на жителей этого города, великий вопль к Господу. Поэтому Господу, слышав вопль, посылали нас истребить. На самом деле, до этого мы читаем, другие там, когда ангелы появились Аврааму, 18 стих, они сказали, дали такое провозглашение, что мы идем, я пойду в этот город, чтобы посмотреть, точно ли так вопли, которые я слышу. Это немного грехов вы найдете в Библии, или немного греховное состояние народа вы найдете в Библии, где Бог говорит, я иду, чтобы убедиться, другими словами. Вопли, которые я слышу, когда я сижу у престола, соответствуют ли того, что есть на самом деле? Поэтому эти ангелы пришли, чтобы посмотреть, чтобы испытать, на самом ли деле вопли, которые мы слышим на небе, соответствуют реальности, потому что вопль был слишком велик, слишком тяжелый. Бог сказал, то, что я слышу, да не может быть такого. Человек, который я сотворил по своему образу, не способен на такой, скорее всего. Поэтому пойдемте вместе, взяли 2 свидетеля. Сам Господь были там, и взяли 2 свидетеля, сказали, мы должны идти проверить. Понимаете, это единственный грех, если я не ошибаюсь, в Библии. Общее территориальное беззаконие, на которое Бог сказал, я слышу это с неба, но я должен еще спуститься, чтобы убедиться. Вау. Но Господь, это, понимаете, опять же, да, вы видите эту линию, да, как будто бы он живет далеко. Он же везде слушает, он же видит их. Конечно, но он говорит, нет, недостаточно. Потому что Бог в своей справедливости любит убеждаться. 2, 3. И притом с свидетелями. И ангельские свидетели он взял. А чтобы на земле были свидетели, он косвенно сказал об этом кому? Аврааму, чтобы он был свидетелем. Чтобы потом не сказали, Господь, ты неправильно поступил. Поэтому Бог свой поступок всегда охватывает свидетель. Потому что будет суд на небе, где Бог будет судить с людьми. И кто-то сможет сказать, нет, Господь, ты то и то делал, а никто не сказал, нет, вот ангелы, приходите, вы были там, да. И на земле всегда Бог должен найти свидетель. Это значит, что он великий судья. Он знает, как должен произойти судебный процесс, чтобы он оставался на высоте. Чтобы Бог поругаем не было. Конечно. Поэтому он сказал, вопли я слышу, но я должен спуститься, чтобы убедиться. И он пришел туда с ангелами.
чтобы убедиться, на самом ли деле, Господи, неужели ты сомневался в том, что слышит твои собственные уши? Это означает, что эти вопли были велико тяжелые. Там написано великие, тяжелые. А кто же издавал эти вопли? Пострадавшие. А эти пострадавшие где жили? Там же. Но если там написано, что весь город занимался этими беззакониями, кто тогда были пострадавшие? Ну хорошо, но подождите. То, что сегодня в некоторых странах или городах есть такие грехи. Что-то я не вижу, что Бог спускался и говорил, вопли, которые я слышу, намного тяжел. Я пойду, чтобы убедиться. А почему именно тогда? Как вы думаете, такие грехи, о которых мы говорим, пока еще, я еще буду идти дальше, замечаются в некоторых местах? А почему Господь так не делает? Как Он делает тогда? То есть еще не весьма великий, да? Но там есть, наверное, разные причины, потому что и церковь молимся, скорее всего, в эти окрестности не один Лот и не один Авраам, но там много лотов, и в юбках, и в брук, которые молятся с утра до вечера, постятся, поэтому Бог милует. Это правильная причина, но я что-то хочу вам показать еще. Смотрите. Господь говорит, ели, пили, продавали, покупали. Что же они ели? И что же они пили? А когда мы читаем послание апостола Иуды, там только одна глава, и мы читаем с 6 стиха. И ангелов, не сохранивших своего достоинства, но которые оставили свое жилище, соблюдает Господь в вечных узах под мраком на великий день суда, на суд великого дня. Дальше. Как и Содом, и Гоморра, и окрестные города, подобно им. Подобно кому? Ангелам, о которых говорилось. Блудодействовавшие и ходившие за иной плоти. А что значит ходить за иной плоти? Это выражение не очень понятное. Потому что они блудодействовали, это понятно, но ходили за иной плоти. Некоторые объяснения звучат так. То есть за другое тело. Именно здесь люди говорят, что ходили за иной плоть, за другое тело, означает, речь идет о мужчине с мужчиной, женщине с женщиной. Что-то не очень подходит. Там написано, подобно этим ангелам, они ходили, блудодействовали и ходили за иной плоти. За другое тело. А что это за тело? И почему оно другое? Может быть, это, конечно, мужчина с мужчиной или женщина с женщиной. Но, скорее всего, нет. Вот эта фраза и показывает, насколько грехи были ужаснее. Потому что если просто мужчина с мужчиной, женщина и блудодеяние, это было тоже ужасно. Но там есть фраза «ходили за иной плоти». Домашнее задание. Узнайте, что такое в Библии «ходили за иной плоти». Это Иуда говорит об этом. Есть другое выражение, да, что, нет, другое объяснение, что ходили за иной плоти означает, что там они занимались людоедством, они ели людей.
Но я не утверждаю, потому что это выражение намного сложнее. Когда проповедник проповедует, это выражение как бы не фигурирует в проповеди. Просто говорят о любодеянии. Знаете, написано любодействующее. Но любодеяние в данном случае это слово как бы рассматривается в разных направлениях. Вот. Не просто измены, но и много чего еще. Вот. Но ходили за иной плод, это другое. Вот. Именно это и делали их грехи весьма тяжелыми. И Господь сказал, что я пойду туда, чтобы убедиться. На самом деле это так. То есть что-то там было, которое отличало их от других странах и городах. Вы думаете, что в других странах и городах не прелюбодействовали? То есть что-то там было, которое делали их вопли таким, что Бог сказал, нет, ну такого не может быть, я должен спуститься, чтобы увидеться. На самом деле это так. Да. Так что вспомните о 6 стихе, где он говорит об ангелах, которые оставили свое достоинство и спустились. Каким образом они оставили свое достоинство? Это тоже не очень понятно. Но здесь просто. Ангелы все оставили свое достоинство. Это было проявлено в двух моментах. Первый момент, да, они были изгнаны с неба. То есть именно жилище их и все, сама суть их была связана с небом, с небесными местами. Они оставили это, их выгнали оттуда. Второй, они забыли, что они ангелы, что они небесные, они земные, и стали спать с земными людьми. Видите, они шли и стали скрещиваться с другими людьми. И начали рождаться исполины. Сыны Инаковы, о которых будут говорить в числах, что когда мы были рядом с ними, да, мы видели их как саранча. Потому что эти люди, они пьют кровь. Земля поедающая людей. То есть что-то было у этих людей, которые делали эти вопли весьма. Они ходили за иной плоти. Скорее всего, там речь идет о том, что они ели людей. Там город были испорчены до такой степени, что Бог сказал, это не может быть. Я должен прийти туда. Вот эта фраза, вот это ключ находится здесь. Бог, в Библии вы не найдете многие места. Наверняка нет больше. Где Бог услышал вопли и сказал, теперь я иду, чтобы убедиться. На самом деле это так. Так написано. Когда он услышал вопли своего народа из Египта, что он сказал? Я иду туда, чтобы вывести их. Поэтому пойди во имя мое, Моисей. Но здесь он говорит, я иду, чтобы посмотреть, на самом ли деле это так. Когда кровь Авель начала вопиять к Богу, потому что брат убил его, точно так же кровь брата твоего вопиет ко мне. Но Бог не сказал, я пойду, чтобы посмотреть. На самом деле это так. То есть у этого народа были некоторые грехи, которые нам с вами не снились. А которые Бог сказал, это слишком ужасно. Слишком ужасно. Он сопоставил эти грехи как тот уровень согрешения, который был у ангелов. Поэтому Иуда пишет об ангелах и приходит сразу на Содом. То есть были некоторые вещи, которые по-человечески невозможно объяснить. Поэтому Бог сказал, нет, я должен убедиться сам. Я слышу вопли, но это, я должен прийти туда. И Бог пришел туда. И когда Он пришел, и оставили там ангелы убедились, что это так. Он сказал, пощады нету, надо истребить всех. Но теперь они вспомнили об Аврааме. Вы меня улавливаете? Да.
они не вспомнили о Лоте, потому что Лот находился в этой территории. Есть некоторые грехи территориальные называются. Даже если ты не делаешь их, находясь и там, не обличая, не убегая, они начинают заглушать твою духовность. Поэтому Бог не вспомнил о Лоте, Бог вспомнил об Аврааме. Почему? Потому что Авраам всегда молился и ходатайствовал за Лота. Поэтому здесь маленький урок. Те, которые ходатайствуют, мы, которые ходатайствуем, молимся за детей, за внуков, за кого-то, за дядя. Как бы они не были испорчены в грехах, мы должны продолжать молиться. Потому что когда придет бедствие, и Бог посмотрит, скажет, дай, вся эта земля я сокрушу. Бог посмотрит, и это тоже, вроде праведник, но запачкано эти общими территориальными грехами. Пощады нету. И что может спасти такого человека? Бог вспомнит о ходатае. Поэтому часто Бог помнит о ходатае. Поэтому некоторые люди спасаются от бедствия. Не потому что эти люди так нравятся Богу. Нет. Есть некоторые вещи, Господь говорит, что будет с народом, то и будет священником. Кара, которую я даю и народу, и священники, и пророки туда попадут. Мне все равно. Потому что и они, вместо того, чтобы уйти оттуда или обличать, они молчат и участвуют. Молчание, они участвуют. Поэтому я устроил и те, и других. Но в данном случае, если будет ходатай, тогда эти пророки выживут. Не потому что у них дари нет, потому что ходатай. Поэтому написано, Бог вспомнил об Аврааме. Поэтому ходатайствующие даже за самых окаянных грешников. Продолжаем. Продолжаем. Поэтому Авраам не сказал, а я знаю, что там есть мой племянник Лот, так что, ты Господь, конечно, но его сохрани, потому что он же праведник, ты это знаешь. Видели, он так сказал? Нет, он подумал, нет. Он сказал, может быть, будет 50, а может быть 10, а потом он замолчал. А потом всю ночь не спал, думал, вау. Потому что он знал этого Лота. Как бы они сохраняли себя, но за эти годы, скорее всего, испачкались. Поэтому рано поутру он пришел, чтобы посмотреть, что же там происходит. Сердце его, наверное, плакало. Он не знал, что будет. Давайте пойдемте дальше. Когда они вышли, о жене не будем говорить. Многие формируют учение насчет жены, говорят, вот, значит, сердце ее было прилеплено к богатству и то, и другое. Там причины могут быть разные. Человек есть человек. Но, опять же, это был зов этого города. И когда они вышли с детьми, там написано, ангелы сказали, пока ты не выйдешь и не будешь далеко от этого города, мы не сможем его истребить. Потому что когда огонь спустится, пожрет всех подряд. Когда Бог высвобождает огонь, у огня нет выбора. Поэтому тот, кто высвобождает огонь с неба, это он сначала выбирает. Поэтому если они поторопились, сказали, мы высвободили огонь, огонь бы не пощадили, не увидели, что там Лота, там грешник. Нет, всех и Лота. Поэтому сказали, пока ты не будешь на какое-то расстояние, мы не сможем. И как только он вошел в другой город, все обрушилось. Теперь смотрите. Он стал жить с дочерями, и дочери сказали, в этой местности нет мужчин, которые могли бы прийти к нам. Давай сделаем отца пьяный до такой степени, что он ничего не понял. Эти мысли откуда? Конечно. То есть его дети были в этой среде. Вам не удивляет, что он говорит, братья мои, не делайте с этими людьми ничего. Но я дам вам дочерей, там написано, не познавшие мужей. Но почему-то написано, что до этого он входил в город и позвал своих дочерей и кого еще? Подождите. Если они еще не познали, читайте, я читал, сказали, они еще не познали мужей. А как эти мальчики, их называют взяты? Как они? Значит, они уже были мужьями им? Значит, они были женаты? Как это?
Запутанная история. Но есть тут маленький зерно истины. В том, что он знал, что его дети занимаются этим же. Поэтому ему, понимаете, ну, смотрите вы сами. Ну, те, у которых есть дети, да? Девочки растут. И ты возьмешь детей своих, чтобы растерзали их всю ночь. Ты знаешь грехи этого народа. Они будут резать ее, пить кровь, будет... Всю ночь будет... Только чтобы сберечь эти два иностранца, которые завтра проснутся и пойдут своей дороге. Какой папа, какая мама готовы рисковать своими детьми, чтобы их растерзали всю ночь, чтобы сберечь на одну ночь иностранцев, которые ты даже не знаешь. Завтра они проснутся и пойдут дальше. Он-то не знал, что они ангелы. Когда будете слышать проповеди, вы должны быть внимательны. Иногда люди говорят, что он знал. Нет, он не знал. Библия показывает, что он не знал. Апостол Павел об этом будет говорить в будущем. Не зная, приняли, оказалось, что они ангелы. Это в конце он понял. Но он не знал. Но ты можешь отдать своих детей на растерзание всю ночь, чтобы сберечь иностранца, который идет от Азова в шахту, и завтра утром проснется, идет дальше. А твои дети, у каких-то родителей может быть именно такое сердце? На меня смотрят, да, конечно. Я не знаю, но я бы такое не сделал бы. Но видите, что он делает? Возьмите детей, сделайте с ними что, там написано, сделайте с ними что угодно. Только эти не трогайте. Это означает, он знал, что дети занимаются тем же самым. То есть им не очень больно будет. Потому что они давно в этом. Конечно, сердце отца, это даже сердце отца, взять двое дочерей и дать на растерзание. Не может быть такого. Не может быть. Да, если ему сказали, что сам Иисус сидел там, он ангел, и у него был выбор, может быть, он пошел бы на это. Да? Кто возлюбит детей больше, чем меня? Но там же не так. Это были всего лишь для него в то время иностранцы, которые завтра проснутся, он сам сказал об этом. Вы покушаете, оставьте на ночлеге, и завтра утром пойдете своей дороги. То есть он знал, пока еще, что это не ангел. Но он готов был отдать своих детей. И значит, он знал, чем дети занимаются. И неудивительно, что когда они вышли оттуда, смотри, что дети натворили. Потому что Содом – это общий дух, территориальный. И когда человек выходит из этой территории, ему нужно освобождение. Куда бы он ни шел, он будет нести то, что этот дух переучил в этой территории. Поэтому, если человек откуда-то приехал, мы должны смотреть, откуда он пришел. Ему нужно освобождение. Он должен освободиться. Если он из Содома, он должен освободиться от содомских затей. Если он из Египта, он должен освободиться от духа. Конечно, вы заметили, когда они вышли из Египта, внешне они оставили Египет. Правда? А Египет оставался, им нужно было освобождение. Там написано, только у одного человека не было Египта внутри. Это кто? Моисей. Моисей. И позже к нему, к его вере и к его наставлению вошел глубоко еще один человек, Иисус Навин. Еще один человек, Халев. Вот. Эти три ребята еще. Они прилепились к его вере, и они тоже освободились от Египта. А все остальные, они так и скучали по Египту. Малейшее чего, лучше вернуться. Не сработали, лучше вернуться. Египет находится. Они сидят, думают, плачут. Взрослые люди сидят, думают, ай-яй-яй, нас, да, мы трудились много для них, но зато было у нас мясо и лук. Нет, вернемся обратно. Видите? То есть ради еды они готовы были вернуться, потому что Египет оставался в них. Содом оставался в эти дочери. Поэтому, когда они вышли, они тут же подумали, давайте сделаем то и то и то. Там нет никакой страха Божий. Эти дети не знают Бога. Даже имя Бога я не знаю. Когда, скорее всего, будучи праведником, скорее всего, время от времени говорить с детьми, с женой о Боге.
Слава входили через одно ухо. У летучего лишь через другое. Эти дети не знали Бога своего Отца. То есть, когда отец воздерживался от греха, они, скорее всего, смеялись. Думали, да, отец все уже старый, а мы тут будем зажигать. Но Бог милостив. Когда по ходатайству Авраама Бог вывел оттуда Лота, он сказал, возьми все, в которые течет твоя кровь. Ангелы сказали, если у тебя есть взят, возьми их тоже. То есть мужа твоих дочерей. Почему? Там не сказали, а мужа твоих дочерей, они чистые, они праведники. Если они праведники, мы их возьмем. А если нет, оставим. Нет. Они сказали, возьми все, что у тебя. Жену, дети, их жены, их мужей. Почему? Кровь от крови. Поэтому написано, когда мужчина и женщина сходятся вместе, они становятся одна. Аминь. Аминь. Конечно. То есть Бог даже опытом стал спасать их. Если только зациклился на одного человека, только он один вышел бы оттуда. Но Бог взяли жену. Бог взяли детей. Даже эти взятым тоже предложили. Спасли бы на халявы. То есть они вообще не Бога не знают, но они вошли туда, в эту благодать. Но и то они сказали, да, это дедушка, фантазер. Они отказались. Я думаю, что, наверное, ему пришлось, или мама уговорит дочерей. Потому что они не веровали в все это. Но когда они увидели, что ангелы сделали слепый народ, они поняли, что что-то тут пахнет керосином, что-то тут не то. И они согласились и вышли оттуда. Но вы заметите, позже они начали притворять то, что дух Содома приучил. Слушайте, когда дух, некоторые духи, действуют на территории, у них цель учить людей этой территории иметь определенный образ мышления и образ жизни. Поэтому внешне люди могут быть как будто бы хорошие и простые. Но в этой территории у них одинаково бесовский образ мышления и образ жизни. Поэтому, когда эти дети вышли, они посмотрели, тоже сообразили, что мужей нету мальчиков. Мы что-то сообразим, и мы родим. То есть это них не было думать. Они все эти вещи видели. Это значит, что в Содоме там дети рождали от отцов. Конечно. Поэтому были там такие грехи, которые Бог сказал, нет, я должен спуститься, чтобы убедиться. Это единственное место Писания Библии, если я не ошибаюсь. Где Бог, кроме того, что Он слышит, Он еще должен спуститься, чтобы убедиться. Они ходили за иной плод. Дочери рождали детей от собственных отцов. Мамы рождали детей от собственных сыновей. Вам не удивительно, что Бог может наказывать территориальное наказание я это называю. Но в Библии Господь Иисус и апостолы говорят только о двух случаях. Это случай с Ноем и случай с Лотом. Иисус сказал, как было во времена Ноя. Что было во времена Ноя? Бытие, 6 глава. Когда стали умножаться сыны Иакова на земле, они стали пить кровь. Потому что эти люди были не люди, а гибриды. Они стали убивать, пить кровь, есть тело. Там сексуальные отношения переплетали, что не поймешь, кто с кем. Цель была вытеснить чистая человеческая природа, чтобы воспитать поколение змей, семья змей. Поэтому Господь сказал, не выйдет. Поэтому это территориальное бедствие. Поэтому надо истребить всех. Только Ной спасся. И туда оптом вошли его. Кто еще вошел туда? Сыновья. И кто еще? То есть жены сыновья.
Вы думаете, они были тоже праведники? Нет. Хорошо, за Лот ходатайствовал Авраам. А за Ной кто ходатайствовал? Ной, да? Слава Богу. Просто некоторые благодати, которые сохраняют людей, передаются по наследству. Потому что это была благодать, Бог предусмотрел это. Потому что у Ноя был дедушка. Вы его знаете. Как его звали? Энох. Вот это было дух Эноха, это воспитание Эноха. Поэтому вам не удивительно, что и был один человек из среди миллионов, который знал Бога и знал, как ходить, чтобы не раздражать Бога. Откуда у него все это? У него дедушка был, который он знал, и от него передали ему, как угождать Богу. Он это делал. Он старался в роде своем. Трудно было, поэтому написано в роде своем. И у него получилось. А у Лота было ходатай. Поэтому, когда Бог начал истреблять, он вспомнил не о Лоте, а об Аврааме. Но когда он вывел их, дети, этот дух продолжал действовать на них. То есть духи могут действовать не только потому, что ты там живешь. Если ты пожили там, ты уходишь в другом месте. Влияние этого духа преследует. Поэтому они родили. Кого родили? Кого они родили? Амаликита. Так, короче, вы решили, что и Амалики тоже оттуда. Они родили Мавинитяне, Аманитяне, да? Которые в будущем станут как терни рядом с народом Божьим. Потому что этот народ, рожденный под проклятием. Этот народ, рожденный под Божьей карой. Поэтому кто-то может сказать, а что у них не произошло в выкидыш? Вы заметите, что когда я говорю, вы замечаете, что Бог не любит вмешиваться. Кто-то скажет, а что они не стали просто бесплодными? Бог бы сделал так, чтобы амаликитяне не родились. Я не знаю. Мы не можем знать, почему Бог так не действует. Но есть свобода выбора у людей. Они решили таким образом родить. Они родили. Эти мысли, это были дух Содом, вел их таким образом. Эти дети, это дети проклятия. Поэтому, слушай меня, пожалуйста, я буду заканчивать. Есть некое поколение людей. Есть некое семейство, которое никогда не может спастись. Не потому, что Бог о них не помнит. Не потому, что Слово Божье до них не дойдет. Но потому, что они являются плодом греха. И такие грехи, которые при зачатии дьявол входит. Это называется семя змей. Поэтому апостолы сказали, ты посеяли доброе семя, и мы видим пшеницу. Откуда же взялись плевели пшеницы? Находились в одной территории. Они почти выглядели одинаково. Да, плодоношения разные. Но Иисус сказал, враг, дух человеческий, пришел и посел. То есть у врага есть тоже способность посеять, работать так, что он может формировать внутренность людей. Поэтому о Юде написано, что вы все благословены, сказал Господь Иисус. Вы все чисты, кроме одного. Потому что он сын погибель, сын дьявола. То есть Юда от начала был сыном дьявола. Всем дается благодать. Но, увы, не все могут спастись. Потому что есть род, который с утробы стал именно родом змей. Вот амаликитяне, мавинитяне, вот таковы. Поэтому этот народ
Вы будете читать, как Бог истреблял их всех. Потому что это народ греха. Не потому что каждый успел много грешить, нет. Потому что исток, откуда они вышли, они родились именно в грехе. И такой вид греха, который позволяет дьяволу уже иметь это сердце с утробы матери. Поэтому есть люди, которые дьявол уже завоевал с утробы матери. Потому что грех такого типа дает повод ему. И ничего не сделаешь. Может спасти такого человека? Может. Потому что все возможно Богу. Но целое поколение не спасется. Некоторые может спасти в эту семью, но не все. Поэтому видите, что иногда бывает. Целая семья. Может быть там прабабушка, бабушка, папа, мама. Все никто не спасся. Бывает только одна душа или две спаслись. И мы не можем знать почему. Чаще всего причина то, что кто-то родился именно в такой серьезном грехе. И сатана забрал это сердце, поставили печать с утробы матери. Вот что такое дух Содома. Дух Содом подводит людей к таким грехам, которые дают разрешение дьявола рождать себе подобных. Внешне они не дьяволы, они люди. Но в духе на них есть печать дьявола. Потому что в таком грехе, который родились, это со стороны Бога, это сыны проклятия, а со стороны дьявола это его добыча. Грех такого рода дает ему разрешение. Грехи от грехов розны. Есть грехи, которые сатана может питаться, что-то делать. Есть даже другие грехи, где он не будет ничего делать. Это твоя работа с Богом. А есть иные грехи, где сатана может взять и сделать эту территорию или этих людей свои. Вот. Грехи такого рода. Эти грехи приходят, когда Содом в размахе. Теперь давайте вернемся к тому, о чем мы читали. Где Господь наш и был распят. То есть в определенное время Израиль назван в книге Откровения Содом. Характеристика Содома это что? Первые грехи. Зли, они были очень зли. Второй. Блудодеяние, сексуальные грехи. Третий. Они ходили за иной плоти. Когда мы смотрим на Израиль, мы не можем знать, такие вещи там происходят или нет. Мы не можем знать. Понимаете, когда Лот смотрел на Содом и Гоморру, когда они расходились с Авраамом, он посмотрел и увидел блеск. И там написано, это окрестности, эта земля выглядит как сад Господень. Но когда он стал жить там, может быть, не первый день, мало-помалу он понял, насколько эти люди испорчены. В какой период времени было, есть, а может быть будет, что где Господь наш был распят, это место будет названо Содомом. Поэтому надо молиться за Израиль. Понимаете, чаще всего люди молятся за Израиль и за евреев неправильно. Какой-то сентиментальной молитвы. И еще какие-то молитвы непонятны. Вот они первый народ, мы второй народ. Нету такого. У меня будет тема, где я буду говорить церковь и Израиль. Чтобы у людей было понимание. Это написано в Библии. Но Библию надо читать и понимать. Есть две вещи, которые дают нам молиться за них. Первое, это то, что Бог сказал до скончания века. Провозглашайте мир Иерусалима. Если там будут дети мира, то этот мир сохранится у них. А если нет, этот мир к нам вернется. Да? Конечно. Второй, это мы находим определенное местописание,
чтобы просить милости у Бога за них, дабы хотя бы остаток... Нет, мне не верите. Давайте я прочту. Там Иезекииль говорит, если... Я, наверное, не фиксировал это местописание. Слишком много местописаний. Хорошо. Есть еще одно место, сейчас я найду, и мы будем заканчивать. Это сегодня я рассматриваю это место, но я не зафиксировал его сразу. Угу. Слушайте. Исаия, 1 главу, он говорит, если бы Господь Саваоф не оставил бы нам небольшого остатка, то мы были бы как Содом, уподобились бы Гоморе. Он говорит об Израиле. Если, то есть надо молиться, чтобы Бог сохранил хотя бы остаток, который Он пророчествовал от начала. Потому что весь Израиль, то есть большинство израильтян не спасутся. Вот это написано в Библии. Много мест Писания будет говорить о остатке. Если Бог не оставил бы нам остаток, то мы были бы как Содом. Что было в Содоме? Бог истребил всех. Понимаете, мы порой можем чему-то поклоняться, да, к чему-то прилепиться из-за традиции, а не из-за духа. В Израиле надо просто ездить, чтобы гордиться, сказать, ой, это святая земля. Кто вам сказал так? Если ехать в Израиль, то молиться за них, чтобы Бог оставил им остаток, потому что сейчас там дух Содома. Конечно, человек, будучи еврей по крови, не согласится с этими словами. Но я читаю Библию. Это маленькие места. Есть много местописаний, где говорится об этом, что если Бог не делал то и то мы были бы и истреблены бы были. То не осталось бы ни пепела, ни праха. Все. Поэтому, не знаю, но некоторые люди, бывающие на ту землю, они начинают там получать откровение, видеть видение, чувствовать запах святости. Не знаю, просто люди разные. Хорошо, я не буду искать, я просто прочту последнее местописание здесь, которое я отметил. Смотрите, в Матфея Господь говорит так. Итак, Капернаум, до неба вознесешься? Нет, до ада не свернешься. Ибо если бы в Содоме явлены были силы, явлены в тебе, то он, Содом, оставался бы до сего дня. Но, говорю вам, что земле Содомской отраднее будет в день суда, нежели тебе, Капернаум. Что такое отраднее будет? Легче? Как это легче, если у них грехи больше? Подождите. Капернаум находился тогда в Израиле? Конечно, все эти города там находились. Бог говорит, Иисус сам, это не какой-то пророк, это Иисус. Мы можем спорить с кем хотим, только не с ним. Он сам говорит, если силы, которые я являю в тебе, Капернаум, были явлены в Содоме,
Они вы пепли прака давно покаялись. И Содом оставались собой. То есть не были бы бедствия от Бога. Поэтому знай, Капернаум. Он говорит город, он говорит людям. Когда Бог говорит город, название города, он имеет в виду люди, которые живут там. Это значит, он говорит о большинстве. Если не о большинстве, он бы сказал некоторые в этом городе. Нет, он сказал город. Имя города означает большинство. Он говорит в небо, нет, в ад. Потому что в день суда, я не представляю, как это день будет, в день суда поднимутся отовсюду народ против народа. И из Содома и Гоморры восстанут и скажут, нет, и они тоже туда не войдут. Аргумент какой? Иисус сказал, если чудеса, которые были тут, были явлены им, они бы покаялись. Как вы думаете, у кого было более испорченное сердце? Но как это? В Капернаум Иисус сказал, если силы, которые я явил вам, явил им, он пророчески говорит, он видел их сердце, они бы покаялись и спаслись бы. Но в Капернаум мы нигде не будем читать, что там ходили за иной плоти. Мужчина на мужчине, женщина на женщине. Вау. Но у них был другой грех, который Иисус, говоря об этом в Новом Завете, он ставит этот грех больше, чем грехов Содома. Логика понятна? А что это за грех такой? Неверие. Неверие. И не просто неверие от услышанного. Нет. Неверие по отношению к проявлению и демонстрации сильнейшей силы Божьей. Поэтому, когда человек услышал о кресте и проявил неверие, наказание одно. Но когда человек увидел дело Божие, то есть реально чудо, и не уверовал, наказание другое. Этот человек порой Бог ставит его наравне с Содомом. О, Капернаум! Нет, не в небо, а в ад. Потому что если я демонстрировал такой же силы Содома, они бы покаялись и остались живы. Вывод. Как же нам побеждать дух Содома? Иисус сказал, если дела, которые я совершил у тебя, Капернаум, я совершил бы их там, Содом сдался бы мне. То есть, как побеждать дух Содома? Как побеждать дух Содома? Как побеждать дух Содома? Итак, пока не ответите правильно, вы пойдете домой. Кто хочет быстро идти домой? Как побеждать дух Содома? Аминь. Проявление и демонстрация Божьих чудес. Поэтому, если кто-то из наших попал под влияние духа Содома, хоть убеждай его, эти грехи будут тянуть его. Он сам устанет от этого, но ничего не сможет. Надо проявить демонстрацию и проявление силы Божьей. Должно быть чудо, которое потрясет его, и он как бы это его разбудит. И только тогда дух Содома начинает терять силу над человеком. Поэтому Иисус сказал, если силы, которые я демонстрировал здесь, я демонстрировал в Содоме, они бы спаслись. Видите? Только сила Божья может победить дух Содома. Это значит, если мы знаем какие-то города или страны, где действует дух Содома, надо, чтобы этот дух начал терять влияние над людьми, надо именно быть в этом городе, поднимать там церковь, и чтобы церковь и через церковь Бог совершал великие чудеса реальные. Тогда люди в этом городе начнут уходить от духа Содома. Дух Содома не изгоняется так. Во имя Иисуса выйдет из этого города, не уйдет. Эти дух называются мироправители. Они не уходят по нашим молитвам. Кричи, хоть кричи, ничего не будет. Они даже тебя не слышат. Это павшие ангелы. Это небесы. Это уровень другой. Поэтому, когда павшие ангелы контролируют как дух мироправителей, они не могут уйти в какое-то
ты выгнали их. Нет, надо перейти на ту территорию и там совершать чудеса Божьи и работа Божья, чтобы люди, находясь там, выходили из влияния. Поэтому они могут находиться там, но не быть под влиянием этого духа. Аминь? Конечно. Конечно. Поэтому неверие какого-то рода также бывает похоже на грехи, больше даже иногда, чем у Содома. Аминь. Аллилуйя. Спасибо тебе, Господь. Иногда бывало, что мы могли соприкасаться с людьми. Скоро мы начнем отдельное учение, как бы малые группы служения освобождения. Мы все нуждаемся в освобождении, братья и сестры, поверьте. Порой ты думаешь, где ты жили, где твои родители жили, в каких грехах они варились, потом ты родился. Ты понимаешь, что в какие-то сферы ты побежден. Не потому что ты слаб, нет, но потому что влияние началось на тебя именно от твоих предков. Если Лота не начал жить там и не родил детей там, эти дети не попали под влияние. То есть вопрос не в детях. Они стали такими. Начали спать с отцом. Конечно, это для нас сегодня не доходит, как это возможно. Это удивительно. Но для них это было проще простого. Что такого? Если он, когда у меня скоро будет дети, нет, я не хочу жить здесь, он убежал и жил в другом месте. Места было много, он был богатый. Эти дети не родились такими. Видите? Поэтому иногда не потому, что вот Григорий вот плохой, он поэтому. Нет. Где мои родители были воспитаны? В какой суп они варились? Поэтому, когда мы рождаемся, некоторые демонические влияния уже на нас есть. Не потому, что мы кого-то убили. Нет. Потому что общий территориальный дух. И ничего не сделаешь. Поэтому все нуждаются в освобождении. Все. Кто-то в этом, кто-то в другом, кто-то... Если в чем-то ты свободен, не значит, ты свободен во всем? Нет. Все нуждаются в освобождении. Освобождение становится архиважно в церкви. Мы пришли в церкви. Некоторые из нас принесли Содом. Некоторые из нас принесли Египет. Некоторые из нас принесли Вавилон. И мы варимся в этом. Поскольку нет сильного чудеса освобождения, поэтому мы порой не можем знать, откуда у нас проблемы. Закрываешь одну дырку, где-то прорвет. Закрываешь здесь, где-то. И вот так только и закрываем. А на самом деле мы призван не к тому, чтобы закрывать эти дырки, а совершать великую работу на земле. Но мы не можем совершать великую работу, потому что мы теряем силу, молитвы и слезы, только чтобы закрывать. Конечно. Давайте встанем. Помолись, чтобы Господь научил церковь духовной битвой и привел в Россию служение освобождения. Мы тренировались, и тренировки служения освобождения, которые мы имели всяческие направления, это было неплохо, это хорошо, но это было первый класс. Потому что когда я начал понимать глубины бесовского, поверьте мне, нам нужно более реальное проявление служения освобождения. И да поможет нам Бог. Помолись за это. Помолись за это. Не знаю, как насчет тебя, но многие из нас порой стоят в этих проблемах. Порой ты думаешь, откуда это набрался? Вроде не успели жить 120 лет. А откуда все это? Эти дети попали туда. Начали спать с отцом. Почему? Они выбирали этот путь. Нет. Отец родил их в том городе, где дух Содом приносили эти мысли во всех. Даже будучи маленькими, они это уже слышали, видели. Разве не то, что происходит сейчас в некоторых странах и в некоторых городах? О, Господь, помоги нам. Мы очень нуждаемся. Сами по себе мы не сможем. Господи, Ты это знаешь, и мы тоже это узнали. Без Тебя мы, Господи, 1000% банкрот.
вместо того, чтобы двигаться вперед, мы только закрываем, Господь, потому что там пробило, то тут пробило. Помоги нам. Господь, мы просим для церкви в России, чтобы Ты принес нам особую благодать, служение, освобождение. Ты давал нам вкусить это. Мы видели начаток, но мы хотим теперь по-настоящему. О, Господь, пожалуйста, пожалуйста. Господи, потому что и здесь, где мы живем, есть тоже мироправители, конкретные павшие ангелы, которые держат эти города. Господи, как ни крути, они порой бьют нас, и мы порой не знаем, откуда промахи. Нам нужна была реальная мощь Бога, приносящая мощнейшее освобождение. О, Господь, чтобы наши дети были свободны. Мы видим, что дети творят, мы порой не можем знать. Мы на самом деле так и не учили их, но откуда они все это набрались? О, Господь, помоги нам. Многие из нас, как Лота, который не знал, что это земля, которая блестит. Там все красиво. На самом деле, там был дух Содома. Он не знал об этом. Господи, мы не часто можем знать это. Мы выбираем то, мы идем туда, мы делаем так, мы участвуем туда, не понимая, какие духи там есть. Отец, помоги нам. Мы молимся за церковь России. Мы нуждаемся в поколении освобождения. Мы нуждаемся в благодати освобождения, чтобы благодать, реальная мощь освобождения от Бога живого пришла в церковь в эту страну. Научи церковь духовной битвой. Научи церковь духовной битвой. Приведи, Господь, стратегии конкретные, мощнейшие освобождения. О Бог! Освобождение! Освобождение! Во имя Иисуса мы молимся. Благодарим Тебя, Господь. Сохрани нас, не введи нас в искушение, избавляй нас от лукавого. Господи, сохрани нас от бедствия. Ты, Бог и Отец наш, мы на Тебя уповаем. Посылай к нам ангелов Твоих, и ночь, когда мы спим, чтобы они работали во благо над нашими телами, над нашим здоровьем. О Господь, посылай к нам пророков, которые, Боже, Ты открыл много, чтобы они делились с нами, учили, помогли нам. Посылай к нам, Господь, апостолов. Господи, чтобы они помогали нам ориентироваться в духе. Господи, ибо Ты призвали церковь не только для спасения, но для того, чтобы насаждать и настаивать на территории Царства Божьего на земле, освобождая людей. О Господь, пошли нам, Господи, ангелов Твоих в теле и вне теле, чтобы помочь церкви России воспрямиться и совершать работу Божию. Пусть благодать исцеления и благодать освобождения, Божьи чудеса, пусть придут в церковь в России. Во имя Иисуса мы просим. Ава! Пожалуйста, Бог. Благодарим Тебя. Ты милостив к нам. Мы верим в это. Мы доверяем Тебе, что Ты помилуешь нас еще. Спасибо Тебе, Иисус. Аминь.